Попрыгуны стрекоза, обалдели глаза. Целое лето только прыгал, водка жрал, ногами дрыгал. Работать не хотел, потому и не вспотел. А мураш за складом бил. В юрта он мешках носил. Чай, урюк, кишмиш, хурма. Готовлялся на зима. Астрикос над ним смеялся. Водка жрал, ногой болтал. «Ты смеешься почему?» Говорит мураш ему. «Скоро с неба вода летит. Где потом твоя сидит?» Стрекоза ха-ха запел, вдаль послал и улетел. Скоро с неба вода пошел, и стрекоз к мураш пришел. «Вах, салам, мороз в степе, ты пусти меня к себе, а пока на двор хана, буду я тебе жена». А мураш анашкой пых, твоя думаль, як у тых, за лепешка спать с тобой, думаешь, такой тупой. Целое лето только прыгал, жрал арак, ногами дрыгал, не здоровался со мной, кель отсюда, песни пой. В этой басне правда есть, если хочешь вкусно есть, летом надо работать, а зимой нога болтать. Вот и все.